Бог отделяет верных, омытых и святых от нечестивых сборищ, как от проказы. Там тишина великая, шум суеты затих, ни дел пустых, ни разговоров праздных. Два лагеря, две партии, всего лишь две. Есть Богу верное, напротив есть смутьяны. Добро и свет Бог создал для людей, но смерть с безумством избирает пьяный. В потопе Ной с семьей не утонул, вознесся на волнах со всею тварью. Избранник отделенный слышит бурю гул, как вовремя ковчег он доверху затарил. Был Авраам халдеем, отделился. Заветом обрезания от скверн обрезом, а далее потомство, знакомое все лица, от опьяненных идолами Бог отделяет верных. И вся история Израиля в узлах, на отделение сморкали и плевали, и столько же за эту примут зла, обманщики вокруг, одни лаваны. Мы, христиане, погреблись в крещении, и умерли для мира, и умер мир для нас. Всех верных награждает Бог прещедро, спасает тех от горестных гримас. На литургии верных, а оглашенных прочь, их вывести не может невозрожденный поп. Слова об отделении к рассудку приторочь, из чистого источника здоровую воду пьет. Вертеп разбойничий не смогут отделить от храма Божия, а значит то не храм. В репертуаре службы Евангелие лишь клип. Служитель истины ту истину попрал. Из возрожденных свыше общину составь. Христу зови язычников, Иисусу подражать. Готовых жертве выведи за постоянный стан. Борись за отделение. Не при против рожна. 31 октября 2008 года.